спасибо, что зашли на мой канал. Сегодня я нахожусь возле вот такого большого красивого камина. Я хотела немножко рассказать о каминах в России и в Сибири. На самом деле каминов в России и уж тем более в Сибири было совсем немного. А те немногие, которые были, чаще всего строили приезжие немецкие мастера. И вот небольшая легенда, как раз связанная с камином. У одного зажиточного человека в доме был большой красивый камин. Как-то раз бедная девушка-служанка пошла чистить его от золы. День у нее не задался. А тут еще отправили чистить ненавистный камин. Простой люд и слуги очень побаивались иноземные вещи, как камин. Считали, что в них водятся духи, черти, поэтому с большой неохотой шли убираться. От горя, от несчастья, которые свалились на девушку, она просто сидела возле камина и проливала слезы. Причитала при этом: «Ах, что же мне делать? Ах, кто бы мне помог? Бедная я и несчастная». И вдруг случилось нечто. Из камина появился дух. Он появился словно серое облако из пепла и заговорил с девушкой. Дух предложил ей: «Я дам тебе все, что ты захочешь. Ты будешь богата, как ты и мечтала в детстве. Ты будешь любима. У тебя будет любимый муж, который будет оберегать тебя и заботиться о тебе. У тебя будут дети, о которых ты мечтала. Но взамен я поставлю тебе всего лишь одно маленькое условие, но выполнить его будет очень сложно. И если ты сможешь его выполнить, то ты получишь все, что ты хотела». Конечно, девушка согласилась, даже не подумав. Через некоторое время хозяин дома, в котором она жила, обратил на красивую молодую девушку внимание. Она ему приглянулась, она была кроткого, доброго нрава, хороша собой, и он женился на ней. Влюбился он в нее без памяти, всю жизнь он ее оберегал и заботился. Со временем они разбогатели, и она стала очень богатой и знатной дамой в этом городе. У нее появились дети, которых она тоже безумно обожала. И зажила она такой жизнью, о которой мечтала. Вот только одно маленькое условие стало очень тяжелой вещью. А знаете, что попросил у нее дух камина? Дух попросил взамен у нее тепло ее души. И девушке пришлось отдавать ему всю свою жизнь. Знаете, так еще иногда говорят на Руси, в Сибири и даже в небольших старых деревеньках. Осталось такое понятие. Смотрят на девушку, которая хозяйственная, которая содержит дом, так что в него приятно зайти, которая гостеприимна, дети у которой послушные и воспитанные, муж любимый и богатый. Говорят, что она отдала все свое тепло. Так вот, эта фраза пошла как раз от этой истории. Ну а если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!